Всем привет, с вами Виктория Дню. В этом видео речь пойдет о разбавителе для гель-лаков от компании Kalima. Протестирую данное средство, конечно же, на гель-лаке для стемпинга, на гель-топе матовом. Также попробуем, справится ли он с гель-красками, с обычными красками для стемпинга. В общем, если вам интересно, оставайтесь со мной. Я желаю вам приятного просмотра. В стеклянном затемненном флаконе 30 мл продукта. Вместе с баночкой идет также стеклянная пипетка в комплекте. На флаконе указан состав, меры предосторожности, срок годности, а также способ применения. В состав разбавителя для гель-лака входит бутилацетат, этилацетат и изопропиловый спирт. Открыв крышку, комната тут же наполнилась ароматом изопропилового спирта. Но для меня этот запах привычный, поэтому никакого дискомфорта я особо не испытала. По консистенции жидкий, как водичка. В первую очередь проведем тест именно с гель-лаком по заявлению продавца. Для восстановления первоначальной консистенции гель-лака достаточно 2-3 капли добавить во флакон, затем хорошенько размешать и, собственно, готово. Также продавец обещает, что вне зависимости от фирмы гель-лака сам гель-лак не поменяет своих свойств. Я очень тщательно трясла флакончик за кадром. Открыв его, действительно сразу же поняла то, что консистенция гель-лака заметно стала жиже. Если честно, я уже не помню, какой гель-лак был изначально по консистенции, но до тестирования он был действительно очень-очень густым. После 30-секундной полимеризации лак просох, все хорошо, и свойства гель-лака действительно не изменились. Единственное, мне кажется, немножко изменился цвет, но, возможно, мне просто показалось. Но давайте этому разбавителю зададим задачку посложнее. У меня есть пигментированный гель-лак для стемпинга, и вот как вы сами можете видеть, даже внутри флакона он заметно загустел. Во флакон добавляю буквально 3-4 капельки и за кадром так вот усиленно трясу флакончик. После тряски кисточка как была смешной, так и осталась, конечно же. Но вот внутри флакона я уже понимаю то, что гель действительно стал более жидким. Теперь осталось только проверить, остались ли действительно свойства данного гель-лака. Он предназначен именно для стемпинга. Вот как раз таки в стемпинге я его и проверяю. Отпечатываю рисунок с пластины на штамп. Буквально там 2-3 секунды прихватываю в лампе 48 Вт и переношу рисунок уже на типс. Все сработало, но вот пигментация все-таки заметно пострадала. Также данный разбавитель решила проверить на матовом гель-топе. У меня вот есть такой флакончик, и тут матовый топ уже, знаете, тоже так вот немного подсох, и такие, знаете, есть там плавают такие частички, знаете, матовые. После того, как я добавила несколько капель, закрыла флакончик, хорошо его потрясла и открыла флакончик, то есть я сразу заметила, что вот эти вот матовые крупинки, они пропали, и консистенция стала более однородной. Ну вот, проверив также, конечно же, нанесла на типс, на глянцевый, заполимеризовала, и в итоге получила хороший матовый типс. Матовость такая же, в принципе, как и была изначально. То есть точно так же все хорошо сработало, все замечательно. Данный разбавитель подходит также и для обычных лаков. Я вот решила протестировать на обычном лаке для стемпинга. Это лаки, которые сохнут на воздухе. Загустевшими лаками для стемпинга очень сложно работать, поэтому я их периодически
разбавляю. Кстати, если вы добавили слишком много средства во флакон и ваш лак стал слишком жидким, его необходимо некоторое время подержать открытым без колпачка. В стемпинге немаловажна правильная консистенция лаков, от этого будет зависеть и качество отпечатанного рисунка, и в принципе скорость работы. Тут средство также отлично справилось со своей задачей, поэтому я решила попробовать его с более таким вот густым материалом, а точнее с гель-краской для стемпинга. Тут исходник у меня очень густой, гель-краска превратилась просто вот в какой-то пластилин, поэтому в баночку я добавила изначально где-то капель 10. За кадром трясла баночку как только могла. Неудобно, конечно, немножко. Открыв баночку, поняла, что да, консистенция стала ну, немного, скажем так, получше, но далека от первоначального состояния. В общем, с этой баночкой я очень долго возилась, потому что решила добавить еще капель 10, еще потрясти, потом еще добавила. В общем, добавляла я этой жидкости, наверное, раза 3 и каждый раз активно трясла баночку. При этом хочу отметить, что менее загустевшие гель-краски для стемпинга я также разбавила этим разбавителем, и там все отлично. Ну, как бы гель-краска стала именно такой вот консистенцией, которая нужна для стемпинга, то есть там все хорошо. Но вот этот цвет был очень сильно засохшим, и, возможно, именно поэтому у меня в итоге, ну, не получилось восстановить его. Сейчас на своих экранах вы сами видите, какая каша-малаша у меня в итоге получилась. Ну и, конечно же, все равно я решила проверить стемпинги, хотя понимала, что, ну, такой густой гель-краской, ну, просто не поднять рисунок. В общем, мораль сей басни такова, что если вы видите, что ваша гель-краска для стемпинга вот уже чуть-чуть, но загустела, лучше сразу добавить подобный разбавитель для того, чтобы поддерживать гель-краску для стемпинга именно в хорошем состоянии. Вот если довести его до плачевного вот такого состояния, как у меня было, то потом уже восстановить ее будет намного сложнее. Ну что ж, вот такой видеообзор у меня в итоге получился. Если у вас остались какие-либо вопросы, задавайте их в комментариях. А я, как всегда, желаю вам всего самого наилучшего. До скорых встреч!